Автобаза Мирнинской горно-обогатительной фабрики вновь получила несколько единиц автотранспорта. Как правило, это БелАЗы или многотонные грузовики. С подробностями наш коллега Руслан Фаткулин. Говоря об автобазе Мирнинского ГОКа, мы привыкли упоминать в основном БелАЗы или тяжелые траллы. Но предприятие задействует на производстве и много другой техники – экскаваторы, тягачи, вспомогательный транспорт. На днях в автобазу поступила партия новых машин. Их сложно назвать горными, но все же на производстве без этой техники не обойтись. 2 крана КАТО, пара легковых УАЗ «Патриот» и топливозаправщик на базе автомобиля КАМАЗ. О последнем, кстати, у водителей особо хорошие отзывы. Он уже не требует доработок, как предыдущие модели. Ну, хотя бы самое первое, это приходилось магнитофон ставить. Сейчас уже не надо, он стоит хороший магнитофон. Сейчас шумоизоляция уже лучше намного, чем раньше. Двигатель хороший, мановская коробка стоит уже, не КамАЗовская. Как говорят водители, поступающая в последнее время техника имеет улучшенные характеристики. Автопром старается делать машины максимально комфортными для водителей. И совсем не важно, тяжелый ли это кран или легковой УАЗ. Ведь от удобства эксплуатации машины во многом зависит эффективность ее работы. КамАЗ, конечно, он был, но его более модернизировали, более как на жесткую шасси поставили, вездеходное. Ну а КАТО уже, наверное, у нас уже был такой, в том плане, что немножечко модернизирован, более комфортный такой, более мощный. В то время как на предприятие поступает современная техника, коллектив автобазы решил оживить одну из самых первых рабочих лошадок – старенький ЗИЛ. Памятник водителям-первопроходцам сняли постамента, где он стоял многие годы, и сейчас основательно ремонтируют, чтобы на юбилейных мероприятиях будущего года этот автомобиль своим ходом смог проехать по улицам Мирного, города, который строили с помощью пусть и не такой комфортной, как сегодня, но вполне надежной техники.